Всем привет! Приветствуем вас на нашем Привет! канале. Мы сегодня будем расшифровать эту дорогу. Дорогу? Опять у нас распаковка? Да, Или снова? снова есть распаковка. Снова есть распаковка. И у нас сегодня на распаковке огромная дорога Hot Wheels Monster Truck. Я не знаю, как она называется. Hot Wheels Monster Truck. Она очень большая, да, Это Лёва? машинка. Да, тут получается T-Rex, который с горы вылазит, да, и Да. хватает машинки. У нас есть монстр-траки здесь и обычные машинки Hot Wheels. Для них есть две И дороги. вот это монстр трак, и вот это машинка. Машинка, да. Для распаковки что нам нужно, Лёва? Машинка. Ножницы нужны. А ножницами могут пользоваться только взрослые, да? Родители, папа, мама, бабушки, дедушки. Или братик, сестричка старшая, да? Но маленьким деткам, пока не научатся пользоваться ножницами, ими пользоваться нельзя. Поэтому мы сейчас распаковываем эту коробку. Так, достанем коробочку с коробочкой. Обрезаем. Открываем. Круто. Здесь всего. Давай. Это у нас наклеечки, мы потом их наклеим. И инструкция. Самое главное, это прочесть инструкцию. Да, аккуратненько. Все упало. Скажи-ка здесь. Давай инструкцию. Лёв. Обязательно по инструкции Опа, будем смотри. собирать. Да, вижу. Ух ты! Это сам T-Rex. Так. Ну, инструкция у нас пошагово все написано, как нужно собирать. А вот это такая штука ответит. Да. Так, все, мы коробку распечатали. Да. Сейчас мы все элементы выложим на наш столик. Я надеюсь, они все поместятся у нас. Вот этот, я так понимаю, основной элемент. Там, где T-Rex огромный, да, Лёва? Да. Какой он большой. Сегодня мы будем делать распаковку. Так мы ее уже делаем вообще-то. Мы немножко переместились на пол, да, Лёва? Потому что у нас маленький стол. Мы не рассчитывали, что такой большой будет трек. Ну, мы догадывались, конечно, но не рассчитывали. Так, и у нас еще дополнительно в коробке, Лёв, смотри, что у нас есть. Машинки. Да, у нас вот такие вот пластиковые идут машинки, как в монстр-траках. Вот это Вот это, смотри, какая быстрая машинка. классная. И это как называется? Это... Race Ace, да? Да, Монстр Трак. West У Лёвы есть такой Race Ace, и будет еще один. И 3 бочонка. Да. Все как написано в комплекте. Так, и у нас следующая важная миссия это наклеить наклейки, которые у нас идут в комплекте. Вот такие вот наклейки. Все наклейки мы наклеили. И дальше идем по инструкции. Да, Лёвка? Да. Собираем. Так, первое у нас. Берем вот этот тяжеленный вулкан. И потом вот это T-Rex. Прячем туда нашего T-Рекса. Пап. И по инструкции смотрим. Пап, Оранжевая дорога у нас. пап, это Под будет номером- там музыка. Тук-тук-тук-тук-тук. Да, там будет музыка еще, но она будет потом, когда мы уже все соберем, да? Так, теперь смотрим. Здесь у нас, кстати, очень удобно. По буковкам пишется, что нам с чем нужно соединить. Так, у нас буква А. Вот здесь у нас АБ написано, Да. как в И инструкции. будет И вот здесь у это. нас буковки А и Б. И Это мы будет. между собой соединили. Очень легко и просто, кстати, это делать, но все равно помощь взрослых нужна, да, Лёва? Да, особенно таким маленьким мальчикам, как наш Лёва. Да, Лёвочка? Да. Лёва, сколько тебе лет? Будет 5. А сейчас тебе сколько? 4? Да, читай. Молодец. Так, о, почему-то он у нас опять вываливается.
вываливается и вываливается. Почему? Надо прятать его. Так, дальше у нас идут синие. Синие, вот они, синие. Такие штуки. Так, и вот мы поставили уже вот эти вот наши синие. Теперь будем вот это. До этого еще не дошла у нас очередь. У нас вот эти оранжевые дороги. Все трогают. Так, и мы соединили уже две дороги. Это F, а это E, да? Все. Так, часть дороги у нас соединена. Это дорога под Hot Wheels машинкой, правильно, Лёва? А теперь Всё. собираем вот так. Да, а теперь собираем дорогу для монстр-траков. И следующую трассу мы собираем для монстр-трака. Итак, мы собрали две дороги. Для монстр-трака. А теперь Для вот Hot это Wheels. собираем. Да, теперь отставляем наш вулкан с Тирексом в сторону и собираем уже основную зеленую дорогу. Так, следующее мы собираем синюю часть этой дороги. И следующий наш шаг, это мы собираем уже две дороги. Наши собранные, две части точнее. Одна и вторая. Вот. Все, мы собрали. Есть, у нас получилось. Лёв, у нас почти дорога вся собрана. Остался последний штрих. Нам осталось поставить механизм основного запуска. Да. Вот он. Все вот это. Такой начало. большой. Вот эту штуку. О, вот так нажимается. Ого! Это было мощно. Да. Да? Я сам не ожидал. Подсоединяем механизм. Сделаешь первый запуск, Лев? Да. И будем заканчивать на этом видео, да? Да. А в следующем видео уже покажем, как мы играемся этими игрушками. Так, берем с набора. Иди ко мне сюда. Иди, становись. Как обойти? Так, Monster Truck. Ставим машинку Hot Wheels. Нажимай рычаг. Нажимай. Все, нажал. И кнопку нажимай. Вау! Monster Truck победил! Круто! Мы выставили те Monster Truck'и, которые есть у нас уже, да, Левочка? Да. И сейчас попробуем запустить вот сюда, вот да. И еще основную дорогу мы запустим, покажем, как срабатывает вот этот механизм с Тирексом, да, Лева? Да, только где машинка Hot Wheels? Сейчас. Вот она, давай ее поставим сюда. Давай еще раз запускаем. Нажимаем. О, они его проехали. И машинка не упала. А нам нужно сделать так, вам продемонстрировать, как она падает. Сейчас я там затвор поменял. Еще раз мы ставим Monster Truck'и. Нажимаем механизм. Вау! Сработал Тирекс! В принципе, на этом наша распаковка закончилась, да? Мы собрали очень крутую дорогу с Тирексом, Monster Truck'и Hot Wheels'ы. Что мы еще? Что ты скажешь, Лёв? Всем пока. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал, да? Что еще нужно сделать? И подписывайтесь на наш. Канал. А что еще нужно сделать? И забудьте на колокольчик. И ставьте лайки, да? Ставьте лайки, а мы будем стараться еще снимать новые видео для вас. Да. И покажем, как мы всем этим играемся игрушечками, да, которые есть у тебя, Hot Wheels, Monster Truck'и, Сити, дороги и все остальное. И все, и ждите новые видео на нашем канале, да, мы будем снимать интересный контент.
Да. Девочкам и мальчикам будет интересно смотреть, да? Да. И наблюдать за нами. Да, Лёва? Всем пока! Пока-пока!